Блин, сегодня, думаю, ну, немножечко прохладно на улице, там, 6 градусов. И, ну, несмотря, что солнце светит, просто рано очень сильно. И 6 градусов на улице, и немножечко прохладно. Ну, такой ветер на поле, ну, такой прохладный. И мне мозг, мне мозг автоматически говорит, блин, типа иди домой. Иди домой, ты типа, ну, можешь заболеть, ты можешь там и так далее, ты можешь там, ну, ты устал, ты можешь заболеть, тебе холодно, ты голодный и так дальше. Но нет, нет, надо работать. Именно тогда, когда мозг тебе говорит, что ты э, там э, должен пойти, ты замерз и так дальше, заниматься, развиваться. Вот тогда просыпается у тебя сталь. Вот тогда ты становишься сильнее. Только сильнее. Вот тогда, когда ты ничего не хочешь, когда тебе холодно, когда ветер пиздует холодный на тебя, когда у тебя ноги мокрые, когда, ну, все, все не так, блядь. Когда ты не в комфорте, вот тогда просыпается у тебя сталь, просто невыносимая. И ты хочешь работать, ты идешь, и ты с каждым днем сильнее и сильнее становишься. Я не, мне мозг сейчас, я снял видео одно, и мне мозг сейчас подсказал, да, иди, иди домой, там тепленько, там, ну, не будет мокрые, мокрые ноги у тебя, не будет тебе холодно, там, покушаешь что-то и так дальше. Но нет, сука, мы в зоне комфорта. Какой? Если у нас ничего нету за спиной. Какой, блядь, отдыхать? Какой еще что-то там, ну, отдыхать там, идти куда-то? Какой, блядь? Это все чепуха. И я, и я, я взял, и я просто отказался от этой мысли. Я просто отказался, потому что, ну, если у меня ничего нету, и я не буду там плакать и так дальше, там, сяду там и буду говорить, там у меня ничего нету, там, парни, помогите, дайте мне что-то. Да никогда, сука, никогда вы у меня не услышите. Я буду трудиться, я буду зарабатывать, то есть, я буду ебашить до талого, то есть, я не буду сдаваться, понимаете? И, ну, и когда я, ну, просто у меня нету такого там опускать руки. То есть холодно, не холодно, утро, вечер, все равно нужно работать, не надо искать каких-то отговорки, видите, у меня в голове там сразу такая мысля там, все, ты там поснимал немного, ты там еще немного, и все, ты иди там отдыхай и так дальше. Нет, блядь! Нет, сука, работать, блядь! Работать над собой! Кто, кто там, ну, у нас ничего нету, мы должны работать вместе с вами. Мы должны работать. Если у нас нету, мы должны работать 10 раз сильнее. На себя, развивать себя, заниматься спортом, чтобы чего-то в этой жизни достичь, чтобы чего-то в этой жизни поймить. Поймить. И сейчас, смотрите, мне мозг э, ну, отговорки какие-то дает, да, и щелчок, и мне сейчас хорошо, прекрасно. Видите, как это работает? Видите, как, сука, мозг отговаривает, чтобы ты был постоянно в комфорте, чтобы тебе было хорошо, и чтобы, ну, ты был постоянно без цели. Видите, как это, блядь, работает? Это пиздец. Это просто, я не знаю, мозг так привык и хочет комфорту, чтобы ну, тебя оставить без цели, это просто ужас. И я, если я бы это услышал бы, я бы просто, ну, ничего бы не снимал бы, ничего, пошел бы, блядь, пиздец, там, лег спать и, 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 все. Потому что там я послушаю сам мозг, мне холодно, голодно и так далее. Пошел нахуй, блядь. Пошел нахуй мозг. Кто ты, блядь? Ты никто, нахуй. Но работаем дальше, блядь. Пошел нахуй.